Azan.kz представляет. Бисмилляхи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил алямин. Ва афдалу салати ва тамму таслим аля сайидил мурсалин. Сайидина Мухаммад ибн Абдиллахи ва аля алихи ва сахбихи ва салям таслиман касиран. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие братья и сестры, дорогие слушатели. Мы начинаем новый цикл уроков по акиде, вероубеждению, из книги Акаид ан-Насафия. Акида имама Насафи, подходящего для мусульман нашего региона и соответствующее тому толку, который был традиционным среди последователей ханафитской школы ислама. Действительно, на протяжении 70 лет мусульмане находились в тяжелейших условиях и не могли нормально исповедовать религию. Нашей религии был нанесен ощутимый удар. Практически мы потеряли свои традиции мусульманского образования, в которое входило и изучение источников по вероучению. Затем в период 90-х прошедшего столетия была предпринята попытка возрождения. Благодаря демократии мусульмане смогли войти в более тесный контакт со своими братьями из других стран. Вакуум в области мусульманского образования поспешили заполнить доброжелатели, в кавычках, из-за рубежа, нередко преследовавшие интерес расширения влияния именно своего толка ислама. Да, ими двигали искренние чувства помочь братьям по вере и заслужить награду у Господа. Однако они не учли тот потенциал, которым обладал наш народ до этого, то духовное наследие, которое у нас было и сохранилось. В конце концов, не учли наши корни и наши условия. Также их заблуждение заключалось в том, что они считали, что именно их понимание ислама является правильным и правоверным, и что якобы наше понимание искажено или отдалилось от истины, то в свою очередь означало, что наши предки исповедовали не тот ислам и имели неправильное вероубеждение. У нас были свои ученые-богословы и мадресе, был определенный список исламской литературы. Именно с этого и следовало начинать свою братскую помощь. Было бы верным переиздавать и переводить те источники по исламу, которые были известны нашим предкам и которые еще 100 лет назад изучались в наших мадресе. Все это не было учтено, и плоды этого мы пожинаем до сих пор. У нас уже появилась целая прослойка мусульман, которые получили исламское образование по новым книгам, изданным на основе нетрадиционного понимания ислама. Хорошо, если этим людям удается понять это и совершенствовать свои знания или расширить свой кругозор. Но есть и другие, которые упрямо продолжают сомневаться в том толке ислама, который избрали его предки и большинство мусульман. У них сложился стереотип о том, что чистый ислам – это тот ислам, который активно импортировался нам на протяжении последних лет, после обретения независимости Казахстана, с помощью преподавателей, проповедников, литературы и наших же студентов, которые учились у них. Не секрет, что среди нашей молодежи появился стереотип о том, что в исламском вероучении никаких толков не может быть. Однако такое понимание пришло к нам извне, и его действительно придерживаются некоторые исламские богословы. Разногласие возникло из-за особого, в кавычках, понимания термина «исламская акида», который некоторыми понимается узко, а другими более широко. Главное не в этом, а в том, что наша молодежь, особенно попавшая под влияние ДРТ-саляфитов, истерически боится таких понятий, как матуридизм и ашаризм, и противится объективному изучению этих школ суннитского калама. Деструктивно-религиозное течение саляфиты пытается внушить нашим мусульманам, что эти школы отклонились от верного пути, и их последователи являются людьми недопустимых нововведений в религии. Именно такая версия подается в литературе по вероучению, изданной на основе ваххабитских источников. Неужели наши мусульмане не знают, что в наших книгах, изданных до колонизации советами, всегда подтверждалось то, что Ахлю Сунна валь Джама – это последователи в вопросах вероучения толков имамов Абу Мансура аль-Матуриди и Абуль Хасана аль-Ашари. В вопросах права толков великих имамов Абу Ханифы, Малика, Аш-Шафи'и и Ибн Ханбала, да помилует их всех Аллах. Это решение уммы, общины, пояснялось в источниках, изданных во времена могучих исламских государств со времен аббасидов. Это признавали и так называемые исламские реформаторы, такие как египетский муфтий Мухаммад Абда. Это признается и современным исламским миром, авторитетами ислама, независимыми от влияния саляфитских кругов. Это подтверждают и современные исламские ученые, как Рамадан аль-Буты, Юсуф аль-Кардави, Саид Фуда и другие. Казахи с давних времен традиционно следовали матуридитскому толку в вероучении. Нравится это кому-то или не нравится, потому что он входит в понятие Ахлю Сунна валь Джама,
решением большинства уммы. Матуридит – это не значит муатазилит или какой-то еретик. Матуридит – это обычный мусульманин-суннит ханафитского толка, который в некоторых частных вопросах веры придерживается мнения имама Аль-Матуриди, последователя имама Абу Ханифы, да смилуется над ними Аллах. Почему же мы должны стесняться этого или отказываться от этого? Время глупых вопросов, таких как «Вы следуете религии имама Абу Ханифы или религии посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям», для нашей молодежи уже пройденный этап. Поэтому с дозволения Всевышнего и эта болезнь пройдет. Известная всем книга по акиде ханафитского имама Абу Джафара ат-Тахави, которая признается всеми суннитами, тоже является идеальной книгой для изучения, при соответствующем комментарии. Богословы Саудовской Аравии предлагают в качестве такого пособия облегченные варианты книги Шарх аль-Акида ат-Тахавия. И внешне все выглядит прекрасно, ведь автор комментария также представитель ханафитского мазхаба, а именно Ибн Абиль-Из аль-Ханафи аль-Азраи. Имам Ибн Абуль-Из действительно в свое время в Сирии являлся последователем ханафитского фикха, но в вероучении был сторонником строго салафитского направления, идей известного богослова Ибн Таймии, наследие которого оказало большое влияние на Ибн Абдуль-Вахаба. Интересно, что один из современных известных салафитских ученых, Насир аль-Альбани, сам об этом писал во введении одного из изданий комментария. А составитель одного из облегченных вариантов данного комментария, Абдар-Рахман аль-Хумейс, даже пояснил во введении, что толкователь поправил изречения ат-Тахави в 3 вопросах, то есть привел их в соответствие с салафитским пониманием. Аль-Акида ат-Тахавия имеет около 10 комментариев, и возникает вопрос, почему именно упомянутый комментарий стал издаваться и распространяться? Толкование Ибн Абиль-Изза не считается традиционным среди последователей ханафитского толка. Кроме того, что оно содержит выдержки из произведений Ибн Таймии, в нем немало слабых и вымышленных хадисов. В свое время средневековый ханафитский имам Али аль-Кори указал на несоответствие этого толкования мазхабу великого имама Абу Ханифы, да помилует его Аллах. Конечно, облегченные варианты толкования сглаживают его недостатки, но дух несоответствия традиционному пониманию в них все же преобладает. Традиционные ханафиты, предпочитающие авторитет имама ат-Тахави, как и его современника имама Аль-Матуриди, считают, что ошибались не имамы ханафитов, а последователи Ибн Таймии, жившие намного позднее. Поэтому вполне объяснимо желание современных ханафитов изучать наследие настоящих ханафитских авторов. В наше время в Сирии издан комментарий дамасского богослова Аль-Гунайми, который считается лучшим толкованием на книгу имама Абу Джафара ат-Тахави. Но почему-то наши мусульмане забыли о книге другого ханафитского имама Абу Хафса ан-Насафи, который был более знаком нашим предкам. При этом нельзя сказать, что его книга сильно отличается от книги ат-Тахави. Поэтому наш выбор пал на современный комментарий к труду ан-Насафи, автором которого оказался иракский богослов Абдуль-Малик Абд-Рахман ас-Саади, известный в первую очередь как исламский проповедник, ныне профессор Иорданского университета Ярмук. Его комментарий написан специально для студентов исламских факультетов и опирается на ряд авторитетных источников ислама. Эта книга была издана еще в 1988 году в Багдаде в издательстве Дар Мактабат Аль-Анбар. В этом современном комментарии разъясняются подробно основные положения исламского вероучения в духе традиционного понимания. Он подходит не только для ханафитов, но и для представителей других суннитских мазхабов. Важно не забывать, что по главным вопросам акиды у суннитов нет разногласий. А что касается таких наименований, как матуридитская акида, ашаритская акида и так далее, акида на самом деле одна – акида Ахлю Сунна валь Джамаа. Но есть несколько школ, которые преподают эту акиду. Поэтому нельзя сказать ашаритский мазхаб и матуридитский мазхаб. Есть мадресе – школа ашари и есть мадресе – школа матуриди. Это школы по изложению одного и того же вероучения. У них разные методы изложения одного и того же. А в некоторых вопросах они расходятся в выражениях. Даже в рамках одного мазхаба были разные школы. К примеру, была багдадская школа ханафитского мазхаба, была бухарская школа ханафитского мазхаба. А в шафиитском мазхабе были хорасанская школа и багдадская школа. Но это все пути, методы изложения мазхаба, но не какие-то отдельные независимые мазхабы. Поэтому нельзя сказать, что есть мазхаб ашари и матуриди.
Есть две школы преподавания одной акиды. Территориально имам Ашари жил, преподавал на территории основного арабского халифата в Багдаде, а имам Матуриди жил на территории современной Средней Азии. И в каких-то вопросах они по-разному изложили что-то, но в целом это одна акида, одно вероубеждение. Пусть Аллах ведет нас по истинному пути и даст правильное понимание религии. Поистине, Он всемилостивый, всеведущий. Хвала Аллаху, Господу миров. Далее мы расскажем о ученом Наджме ад-Дине ан-Насафи и его символе веры. Автором этой книги, которую мы начинаем, является известный ханафитский ученый Абу Хафс Наджм ад-Дин Умар ибн Мухаммад ан-Насафи. Родился он в городе Насаф, сегодняшней Карши в Узбекистане, который в средние века был одним из научных центров Средней Азии, как и соседние, более известные Бухара и Самарканд. Скончался же этот ученый в Самарканде. Он учился у шейхов Абу Мухаммада ан-Нухи ан-Насафи, Абу аль-Юсра аль-Баздави и Абу Али ан-Насафи. Он был ученым в области фикха, тафсира, хадиса, литературы, языка и истории. Передавал хадисы от 550 шейхов, был аскетом. Также известно, что он был одним из учителей имама Бурхан ад-Дина аль-Маргинани, автор авторитетного сочинения по ханафитскому фикху Аль-Гидая, переписывался с имамом Ас-Самаани, автором знаменитого энциклопедического словаря Аль-Ансаб, родословные. Виделся в Мекке с имамом Аз-Замахшари, автором известного тафсира Аль-Кашшаф. Нет сомнения, что Абу Хафс ан-Насафи по фикху был приверженцем ханафитского мазхаба, а в вопросах веры следовал своим учителям-матуридитам. Имам ан-Насафи является автором около 100 трактатов и книг по различным отраслям исламских наук. Ему принадлежит историческое произведение «Аль-Кянт фи тарих аль-Уляма Самарканд» и комментарий к Корану на персидском языке. Среди его сочинений есть книга «Китаб фи баян мадахиб аль-Мутасаувифа» «Разъяснение суфийских толков». Особое место среди его трудов занимает насафистский символ веры или акида ан-Насафи. Несмотря на то, что это всего лишь небольшой 4-страничный трактат о ханафитской доктрине воззрений, именно этому небольшому труду ан-Насафи принадлежит решающая роль в распространении матуридистской школы каляма, которой придерживается большинство последователей ханафитского мазхаба. Это небольшое сочинение относится к жанру акида, особому роду мусульманской богословской литературы, появившейся в период активного сложения догматико-правовой системы ислама, то есть начиная с VIII века. Сочинение этого жанра представляет собой сжатое, четкое изложение позиций школы или отдельного автора в основных вопросах догматики и права. Их текст носит прокламационный характер. Постулируемые положения предваряются формулами «необходимо уверовать в», «мы убеждены, что» и подобными им, являясь своеобразным фондом догматов, идей, представлений. Краткий символ веры – необходимый элемент традиционного мусульманского образования. С 843 года небольшой трактат ан-Насафи стал объектом исследований европейских исламоведов. Как замечал Катанов, эта мусульманская догматика – одна из наидостовернейших, но отличается краткостью. Например, в миссионерском противомусульманском сборнике среди трудов студентов было издано сочинение Александра Леопольдова под названием «Опыт изложения мухаммеданства по учению ханафитов», в первой части которого о мухаммеданском веровании он часто ссылался на Умара ан-Насафи. Он писал, что ан-Насафи – автор одного из сочинений по части догматического богословия, составляющего в казанских мухаммеданских школах весьма употребительное учебное руководство, подразумевая период середины XIX века. На самом деле здесь имеется в виду комментатор акиды ан-Насафи, то есть ат-Тафтазани, и его комментарий Шарх аль-Акоид. Именно из него были сделаны выдержки в работе студента. Тем не менее, внимание к его сочинению со стороны миссионеров примечательно. В своем символе веры Абу Хафс ан-Насафи собрал воедино главные и основные положения суннитского вероучения в достаточно краткой форме, легкой для запоминания. Главным источником этой акиды была книга Табсират аль-Адилля, также известного как Бахр аль-Калям,
написана имамом Абуль-Му'мином ан-Насафи, последователем имама Абу Мансура аль-Матуриди. Поэтому, выражаясь словами немецкого исламоведа Ульриха Рудольфа, Наджм ад-Дин ан-Насафи написал свою знаменитую книгу, передававшую доктрину аль-Матуриди в формулировках Абуль-Му'мина. По мнению турецких исследователей, своей известности насафитский символ веры в мусульманском мире достиг благодаря толкованию ат-Тафтазани, Шарх аль-Акоид. Как писал Джордж Валиди, самыми популярными сочинениями в мусульманских школах были Акаид ан-Насафи с комментарием Тафтазани. Османские турки также изучали насафитский символ веры. Некоторые шейхи читали и разъясняли его своим мюридам после намаза аль-Аср. Как уже было отмечено выше, самым известным и популярным среди мусульман комментарием книги имама Насафи было толкование ат-Тафтазани, Шарх аль-Акоид. В Кяшф аз-Зунун Хаджи Халифа упоминает названия и авторов около 50 толкований, написанных на сочинение ат-Тафтазани. Автор знаменитого комментария был видным представителем позднего каляма, преподавал в различных медресе Мавираннахра, работал при дворе Тимура в Самарканде. Свой комментарий он завершил в месяце Шахбан 768 года хиджры в Хорезме. Практически не было какого-либо исламского региона, где бы не изучалось данное произведение. В османском государстве его преподавали в официальных и особенно в частных мадресе, неоднократно переводили на османский язык. Оно настолько стало ассоциироваться с девизом и знаменем суннизма, превратившись в мерило истинного правоверия, что всякий, кто выступал против ее автора, объявлялся еретиком или неверным. Несомненно, с учетом таланта самого ученого и стараний его последователей, это случилось благодаря покровительству правителей мусульманских государств. Правящие династии суннитского толка, Тимуриды, Османиды, способствовали популярности Шарх аль-Акоид. Многие ученые и богословы не обходились без него в своих работах и обучениях. Кроме того, что эта книга в рукописях имеется во многих европейских книгохранилищах, она широко распространена в своем печатном виде. Чаще всего она издавалась в Стамбуле, Каире и Индии. Что касается других комментариев средневековой эпохи, то это малоизвестные комментарии Шамс ад-Дина аль-Асфагани и Джамаль ад-Дина ибн Сираджа аль-Кунауи, сочинение последнего из которых называлось Аль-Каляид и имело несколько толкований. Также судья Кады Омар ат-Тарабулюси на основе текста символа веры сочинил Урджузу, арабская поэма, каждый бейт которого имеет укороченный вид в стихотворном размере радж в 1126 году по хиджре. Затем он же через 19 лет написал к ней комментарий. Турецкий исследователь Улудах без ссылки на дату сообщает, что в Турции издавался насафитский символ веры под названием Матан аль-Акаид с разъяснениями суфийского шейха Араба Худжи в виде 30-страничного трактата. Что касается нашего времени, то известно, что в 1988 году в Багдаде был издан новый комментарий под названием Шарх ан-Насафия фи аль-Акида аль-Исламия, толкование Акиды ан-Насафи в исламской доктрине воззрений. Эта книга была завершена в 1977 году. На этом мы завершаем первый урок введения и очерк о биографии Наджма ад-Дина ан-Насафи и его книги «Символы веры» Акида ан-Насафия. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие братья и сестры, дорогие слушатели.